Всем привет! Это вот такой вот обзор такой вот картинки по типу мужчина шел по лесу и встретил вот такую вот затюнингованную машину. Он в шоке. Вот. Сейчас будет обзор. Вот машину можно снять. Сама картинка, как мы видим, тут ненужные вещи валяются. Уже старое дерево стоит, и там фон дальше. Вот, мужчина в шоке. Такая машина, на прошлом видео я показывал, как ее собрать. Вот. Она стоит вот тут вот. И он в шоке. Если вы встретили бы такую машину в лесу, что бы вы сделали? Если вам понравилось это видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Если это видео наберет 10 лайков, то я покажу, как сделать такую вот картинку. Всем пока-пока.